Я очень рада сегодня представить нового первого заместителя господина Вадима Садитесь, пожалуйста. Какие у нас задачи? Абсолютно новое направление криминальной полиции. Новую методологию работы. Раскрываемость, раскрываемость и еще раз раскрываемость. Мы все понимаем, что это очень трудная задача. Но я думаю, что человек, который а, очень хорошо справился с киевской области, я думал, что он этого сможет делать. Это раз. Второе, вторая задача, которая у него будет, построить новую структуру криминальной полиции. Самое главное, чтобы была координация здесь с областями, Вадим. Самое главное, чтобы каждый человек не только человек, а глава областных, а главы областных э, управлений, чтобы они понимали, что в координации с центральным аппаратом национальной полиции они должны заниматься работой раскрываемости и в то же время скоординировать всю работу к, э, с департаментом. И Последнее, что бы я хотела, чтобы э, ты как первый заместитель проработал, это новая законодательная база, которая улучшит работу национальной полиции Украины. Потому что мы все понимаем, что есть те моменты, которые надо усовершенствовать. Основные задания, то, что сказал шеф полиции, я поддерживаю. Мы продолжим реформирование нашей структуры полиции в целом и перейдем до криминального блока. Друге, ми будемо добиватись керівництвом поліції і ставимо за мету собі, щоб на законопроекти Верховній Ради в Кадміні пришвидшити. По-третє, як кримінального блоку, я знаю точно, що треба поставити собі робочу дорогу, і це боротьба з латентною злочинністю, організованою злочинністю, міжрегіональною злочинністю. Етнічної злочинності, це основні фактори, які ми бачимо, що вони якраз і сприяють. Я вам напоминаю про те, що Бог нас створив на одне життя, і це життя треба прожити гідно.